Здравствуйте, дорогие ребята! Я очень рада вас видеть. И сегодня я предлагаю вам выполнить одно очень интересное упражнение. Называется оно «Самолет гудит». Но перед тем, как мы приступим к этому упражнению, мы с вами должны немножечко размять наш язычок. Итак, сейчас мы выполним несколько совсем простых упражнений для губ и языка. Вспомните, пожалуйста, а что нам нужно, чтобы эти упражнения у нас были выполнены правильно и принесли только пользу? Молодцы! Я думаю, что вы вспомнили, что зеркало нам нужно для того, чтобы глазками следить за своим язычком. Правильно ли он выполняет упражнение? В ту ли сторону он повернул? Правильно ли у нас губки справляются с предложенным заданием? Итак, приготовьте, пожалуйста, зеркало. Оно должно быть небольшим, но и не совсем маленьким. Не забудьте, что сесть нужно ровно, спинку выпрямить и приготовиться поиграть с язычком. Готовы? Начинаем! Сели дети на качели и взлетели выше ели. На качелях вверх и вниз ты качаться не ленись. Буду я в футбол играть, должен мяч не пропускать. Поиграю я в футбол и забью в ворота гол. Зубки надо чистить дважды, каждое утро и вечер каждый.
Туда-сюда бегут щетинки, не оставят ни соринки. Ну вот, мы размяли с вами наши язычки. Теперь, я думаю, любое упражнение нам будет нипочем. Итак, упражнение «Самолет гудит». Друзья, мы с вами постараемся изобразить, как же гудит самолет. А гудеть он у нас будет вот с таким звуком. Итак, носиком делаем хороший вдох. Губки растягиваем в улыбку и тянем звук «ы». Вместе со мной начали. Молодцы. Давайте еще разочек. Отлично. Ну вот, летит наш самолет замечательно. Полет, как говорится, нормальный. А сейчас мы с вами немножко пошалим и разрешим нашему единственному пассажиру в нашем самолете выглянуть в окошко. Итак, какой же пассажир-то у нас в нашем самолете? Это наш язычок, и мы разрешим ему чуть-чуть выглянуть между зубов в иллюминатор. Делать мы это будем, не прерывая полета. Наш самолет как летел, так и будет продолжать свой полет. А язычок самую чуточку выглянет в окошко. И будет это выглядеть вот так. Смотрите, носиком вдох. Ну, а теперь вы вместе со мной. Итак, готовы? Самое главное, губками держите хорошую улыбку. Растяните губки, как крылья у самолета. Пусть они растянутся в стороны. Губки растягиваем, носиком делаем вдох и вместе со мной. Давайте еще разочек. Молодцы. А теперь сами. Отлично, ребята, молодцы. А вам не кажется, что получился какой-то фокус? Какой-то новый звук я слышу. Давайте-ка вместе прислушаемся. Давайте вместе со мной. Носом вдох. Мне кажется, я слышу новый звук «л». Вы согласны со мной? Думаю, да. Давайте мы сразу поставим с вами язычок между зубов и протянем наш новый звук, закрепим успех. Итак, язычок между зубов, губки обязательно улыбаются. Если нижняя губка норовит подпрыгнуть вверх, вы ее можете придержать пальчиком. Готовы? Л. Молодцы! Замечательно! Итак, дорогие мои ребята, что же мы сегодня с вами сделали? А сегодня мы научились правильно произносить звук «л». Вы уже поняли, что для этого губы нужно поставить в улыбку, язычок чуть-чуть, самую малость, вот столечко, прижать между зубами, носиком сделать хороший вдох и протянуть. Л. Повторяйте это упражнение несколько раз в день, и звук «л» у вас будет получаться очень хорошо. Желаю вам удачи! До новых встреч!